Запах клада тонко. Бледно-сиреневые ирисы пахнут леденцами. Я не помню этого запаха в моем детстве. Мое будущее кинуло мне в настоящее путеводную нить из клубка, чтобы я не ошиблась дорогой. Формирует прозрачный стеклянный коридор лимонного цвета. Малиновый и лимонный. Почти что анаграмма. Буквы кодируют цвет и запах. Запах и вкус. Или наоборот. Запах и вкус жонглируют буквами. Запах клада тонко. Нежной утренней и летней прохладой пробуждает все чувства и увлекает за собой в легкий и счастливый путь, волшебный и удивительный мир, блуждающий по всем телам улыбки. Запах клада тонко.